Это чувство любви, страшнее самой любви. Любовь как бой. Глаз на глаз ты сошелся с нею, ждать нечего, она с тобой. Предчувствие любви, как что? Уже чуть-чуть влажные руки, но тишина еще не звуки, рояль слышно из-за что. А на барометре к чертям все вниз летит. Летит давление и в страхе света представления. Уж поздно жаться к берегам. Нет, хуже. Это как окоп. Ты сидя ждешь свистка в атаку, а там за полверсты, там знак, а тот тоже ждет. Что? Она
прошла, и грозный шаг заслыша, я пошел грозу встречать, не став, как вы, под крышей ее пережидать. За окном пепелище, дома черноребра и снова холод, война и зима. Написать тебе что-нибудь доброе, доброе, чтобы ты удивилась сама. До сих пор я тебя добротою не баловал, не умел ни жалеть, ни прощать. Слишком горькие шутки в разлуке откалывал, злом на злобой украла печать. Но сегодня тебя вдруг ни слова не упрямо, словно присмерть вижу родной. Словно это письмо вдруг последнее самое, словно кончился счет с тобой. Начинаются русские песни за певочкой, ни с того, ни с сего, а другого. Я сегодня хочу увидать тебя, девочка, в переулке с московским двором, увидать нелюбимой еще, не целованной, ни знакомой, ни женой, некосимый еще и еще не балованный, переменчивой женской судьбой мы соседями были. Но знака секретного ты мальчишке подать не могла. Позже на 5 минут выходила я с каретного, чем с садовой навстречу шла. Каждый день 5 минут, то дурными, то добрыми, были мимо летевшие дни 5 минут. Могла подождать меня вовремя. В 10 лет обернулись они. Нам, по-взрослому, любится и ненавидится, но, быть может, все эти года я бы отдал за то, чтоб с тобой увидеться в переулке каретном тогда. Я б тебя оберег от тоски одиночества, от измены и ласки чужой, впрочем. Все это глупости. Просто мне хочется с непривычки быть добрым с тобой. Даже в горькие дни на беду я не сяду. Как заведено будем мы жить. Но 17-летним я все же советую раньше на 5 минут. Thank you.
когда всего вернее и ближе со мной связано. Я помню зал для репетиции, и свет зажженный, как на грех, и шепот твой, что не годится, где нету всех. Твой звездный плащ из старой драмы, и хлыст на лестнице в руках, и твой побег со сцены прямо ко мне на легких каблуках. Нет, не тогда. Так может, века, когда на сутки отпуск взял, я был ног твоих с рассветом, машину за ночь догонав. Какой была ты сонной, сонной, вскочив с кровати босиком, к моей шинели пробуленной, как прижималась на лицо, как бились жилки голубые, под шеей на моей руке. В то утро, может быть, впервые ты показалась мне. И все же не тогда резко. Ты самой близкой мне была, теперь я вспомнил. Ночь глухая, обледенелая скала. Майор, проверив по карманам, в тыл приказал бумаг не брать. Когда придется безымянным, разведчик должен умирать. Мы к полночи дошли и ждали, вокруг зарытые в снегу. Огни далекие бежали на том, на русском берегу. Теперь я сознаюсь в обмане. Готовясь умереть в бою, я все-таки с собой в кармане нес фотографию твою. Она под северным сиянием в ту ночь казалась голубой. Казалось, вот сейчас мы встанем и об руку пойдем с тобой. Казалось, в том же платье белом, как в летний день снята была. Ты по камням оледенелым со мной невидимо прошла. За смелость не прося прощения, клянусь, что если доживу ту ночь, я ночью обручение с тобой вместе назову. Не хочется назвать тебя женой, за то, что как другие не назвали. Что в старый дом мой сломанный войной ты снова кость ей явишься едва ли. За то, что я желал тебе и зла, за то, что редко ты меня жалела, за то, что просьб дождя моих пришла ко мне в ту ночь, когда сама хотела. Мне хочется назвать тебя женой не для того, чтобы всем сказать об этом. Не потому, что ты давно со мной по всем досужим сплетням и приметам. Твоей я не тщеславлюсь и красотой, и громким именем, что ты носила, с меня довольно нежно, да, той, что в дом ко мне неслышно приходила. Сравняться в славе смерти времена, и красота, как станция, минует, и, постарев, владелица одна себя к своим портретам приревнует. Мне хочется назвать тебя женой, за то, что в бесконечные дни разлуки, что слишком многим, кто сейчас со мной, должны глаза закрыть чужие руки, за то, что ты правдивой была, любить мне не давала обещания в первый раз, что любишь, стал гола в последний час солдатского прощания. Кем стал ты? Моей или чужой? Отсюда сердце мне не дотянуться. Прости, что я зову тебя женой, а брат тех, кто может не вернуться.
подписан будет мир. И вдруг к тебе домой к 12 часам, шумя, смеясь, короче, в дни войны придут сюда по городу ходи, и все его друзья будут жив. Хочу, чтобы ты в эту ночь была опять той женщиной, вокруг которой мы изредка сходились у стола перед окном с бумажной синей шторой. Басы в синитах за окном слышны, а радио старый нас играет, и все тебя немножко влюблены, и половина завтра уезжает. Уже шинель в руках, уж третий час, и вдруг опять стихи тебе читают. И одного из бывших в прошлый раз с мужской ворчливой скорбью вспоминают. Нет, я не ревновал в те вечера, лишь ты могла разгладить их мужчин. Так кратко вечер. И пора, пора, трубят внизу военные машины, с тобой наш молчаливый уговор. Я выходил как раб в непогоду, пересекался в синий двор и возвращался после игры хода. И даже пусть догадливы, друзья, так было лучше, это нам мешало. Ты в эти вечера была ничья, как ты права, что прав меня лишал. Не мне судить, плоха ли, хороша, но в эти дни лишений и разлуки в тебе жила та женская душа, тот нежный голос, те девичьи руки, которых так не доставало им. Когда они под утро уезжали под Жев, под Харьков, под Калугу, в Крым им девушки платками не махали, и трубы им не били, и жена далеко где-то ничего не знала. А утром неотступная война их вновь свои объятия принимала. В последний час перед отъездом ты для них вдруг становилась всем на свете. Ты и не знала страшной высоты, куда взлетала ты в минуты эти. Быть может, нелюбимая совсем, лишь для меня красавица и чудо. Перед отъездом ты была им тем, за что мужчины примут смерть повсюду. Сияние женское, девочкой, женой, невестой, всем, что уступить не в силах. Мы умираем, заслоним с собой вас, женщин, вас, беспомощных и милых. Знакомый с детства простенький мотив. Улыбка женщины, как много и как мало. Как ты была права, что, проводив при всех, мне только руку пожимала. Но вот наступит днюш, и вдруг тебе домой к 12 часам, шумя, смеясь, пророча, как в дни войны придут слуга походный твой, и все друзья, кто будет жив в той ночи, они придут еще в шинелях и в ремнях. И долго будут их снимать в передней. Еще вчера война, еще всего на днях был ими похоронен тот последний, о ком ты спросишь, чтобы он пришел. И сразу оборвался разговор. И все заметят, как широким сном. И будут про себя считать прибор. А ты с тоской прихватил их взгляд. За лишние приборы в оправдании шепнешь. Я думаю, что кто-то из ребят издалека приедет с узнанием. Но мы не ставим спорить. Мы смочили. Что все, кто жив, пришли, а те, что опоздали, так далеко уехали, что им на эту землю уж посмотрите едва ли. Ну что же, сядем. Сколько у нас всего? 2, 3. Стулья ближе к двери. За тех, кто опоздал на торжество, с хозяйкой дома первый тост поднимет. Но если опоздать случится меня, и ты меня, коря за опоздание, услышишь вдруг, как кто-то в тишине шепнет, что бесполезно ждать. Не от меня с друзьями торжество. Что из того, что я тебе всех ближе? Что из того, что я любил? Что из того, что
что глаз твоих я больше не увижу. Мы собирались здесь как равные, потом вдвоем, ты только мне была дана судьбою. Но здесь, за этим дружеским столом, мы все были равны перед тобой. Потом ты можешь помнить обо мне, потом ты можешь плакать, если надо, и, встав к окну в холодной простыне, просить у одиночества пощады, но здесь не смей слезами и тоской по мне по одному лишать последней чести всех тех, кто вместе уезжал со мной, и кто со мною не вернулся вместе, поставь нам с ногами заодно все вместе. Мы еще придем дождаться. Пусть кто-нибудь живой нальет вино нам в наши молчаливые стаканы. Еще утрезвы пришла моя. Нам приходить, но мы уже в дороге. Уж бери полночь, пейте, что утра. Мы будем ждать рассвета на пороге. Кто лгал, что я на праздник прихожу? Мы здесь уже, когда все будут пьяны, и шумно к вам подсядем из-за слов, и сдвинемся жаркам, и шумно стакан.
расстались дети до смерти, без толку, все на белом свете ищут эту елку. Где же птица в клетке, золотые свитки, где висит на ветке, счастье их на нитке. Только Дед Мороз нет на макушке, что в ответ на слезы сверху снял игрушку. Желтые волки на пол падают, все жду, что сьют, мне тебя подарят. Я много жил в гостиницах, слезал на дальних станциях, что впереди раскинется, все позади останется. Я не скучал в провинции, довольный переменами, все мелкие провинности не называл изменами, искал хотя бы прохожую, далекую, неверную, вот сюда похожую. Такой нет, наверное, такой, что вдруг приснится мне, то серые, то синие глаза твои с ресницами, с ноябрьским первым инием. Лицо твое усталое, не схожее с портретом, с мороза губы талые, от снега мной согретые, и твой лениво брошенный взгляд, означавший искренне не я, тобой брошенный не я. Тобой искренне, я только так, обласкан за то, что в ночь спорошил, за то, что в холод сказкою согрел тебя хорошим. И веришь ли, что странной мечтой себя тревожил я, и ты не так желанная, а только так похожая. Когда со мной страданием поделятся друзья, им лишним состраданием не обижаю я. Я их лечу разлукой и переменой мест, лечу дорожной скукой и сватовством невест, учу, как чай в жестянке запаривать в пути, как вдруг на полустанке красавицу найти, чтоб не скучать погоду о том, что всех милей, как разложить колоду из дам и королей, и на золотой упрямой, наоборот, не в масть, найдя в колоде там, у короля украсть. На все. Я продал за совет, как самому мне руку не дать тебе в ответ, без губ твоих, без взгляда, как выжить мне полдня, пока ты распущен, забросишь у меня. Я, верно, был упрямен всех, не слушал клеветы и не считал по пальцам тех, кто знал тебя на «ты». Я, верно, был честнее других, моложе, может быть, я не хотел грехов твоих прощать или судить. Я девочкой тебя не знал, не рвал с тобой цветы, в твоих глазах я не искал девичьей простоты. Я не жалел, что ты во сне годами не ждала, что ты не девочкой ко мне, а женщиной пришла. Я знал, честней бесстыдных слов, лукавых слов честней нас приютившая на ночь. Прямой из своих страстей. Если будет суждено тебя мне удержать, не потому, что не дано тебе других узнать, не потому, что я пока, а лучше не нашлось, не потому, что ты рабка и так уж повелось. Нет, если будет суждено тебя мне удержать, тебя не буду все равно я девочек звать. И встречусь я в твоих глазах не с голубой пустой, а с женской, в горе и страстях рожденной чистотой. Не с чистотой закрытых глаз неведением детей, а с чистотой ужасных ласк, бессонницы, ночей. Будь хоть бедой в моей судьбе, но кто бы нас не судил, я сам пожизненно к тебе себя приговорил.
Не сердитесь, к лучшему, что себя не мучая, вам пишу от случая до другого случая. Письма пишут разные, слезные, болезненные, иногда прекрасные, чаще бесполезные. В письмах все не скажется и не все услышится. В письмах все нам кажется, что не так напишется. Коль вернусь, так суженных некогда отчитывать. А убьют, так хуже нет письма перечитывать. Чтобы вам не бедствовать, не возить их в тачку. И будут путешествовать с вами тонкой пачкой. А замужней станете, обо мне заплачете. Их легко достанете. И легко припрячете, от него ревниво затворившись в комнате. Вы меня, ревнивого, добрым словом вспомните. Скажете, что к лучшему, память вам не мучает, он в самом случае. Другого случая. Черным носом нашей субмарины зашла Венера. Странная звезда от женских ласк выше мужчин, как женщина, рожденная себя. Она, как ты, восходит всех позднее, не нарушая ход небесных тел. Другие звезды сходят рядом с нею гораздо ближе, чем бы я хотел. Они горят трусливо и бесстыжно. Я никогда не буду в их числе. Пускай они к тебе на небе ближе, чем я, кого забытый на земле. Я не прощусь с опасностью земной, чтоб в мирном небе мерзнуть, как они. Стань лучше ты, потучью звездою, ко мне на землю руки протяни. На небе любят женщину от скуки и отпускают с миром на скорбях. Ты упадешь ко мне. Земным, я не звезда, я удержу тебя. Если Бог нас своим могуществом после смерти отправит в рай, что мне делать с земным имуществом, если скажет вам, выбирай? Мне не надо в раю тоскующей, чтоб покорно за мной ушла. Я бы взял с собой в рай такую же, что на грешной земле жила. Злую, ветреную, колючую, хоть не надолго дам мою ту, что нас на земле помучила, и не даст нам скучать по раю. В рай, наверное, таких отчаянных мало кто приведет с собой. Будут праведники нечаянно там подглядывать за тобой. Взял бы в рай с собой расстояние, чтобы мучиться от разлук,
чтобы помнить при расставании боль сведенных на шею рук. Взял бы рай с собой все опасности, чтоб вернее меня ждала, чтобы глаз своих синей ясности дома трусу мне отдала. Взял бы рай с собой друга верного, чтобы было с кем пировать, и врага, чтоб в минуту скверную по земному с ним враждовать. Ни любви, ни тоски, ни жалости, даже курского соловья никакой самой малой малости на земле бы не бросил я. Даже смерть, если было мыслимо, я бы на землю не отпустил. Все, что нам на земле причислено, в рай с тобой захватил. И на эти земные горости уйдет на меня клеймя. Я уверен, что Бог в скорости вновь на землю снова. Thank you.
Трубка после обеда, конец нового дня, тихая победа домашнего огня, крыши над головой у рук веселых твоих, над усталой толпой всех скиданий моих, дворов ворчание, треск сучков, не обращай внимания, я здоров. Просто я по привычке, это сильнее меня, смотрю на живые стычки дерева и огня. Огонь то летит, как бедствие, то тянется, как решение, похожее на путешествие, а может быть, на сражение, похожее на чьи-то странствия, на пепел свечи, в изгнании, похожее на партизанские костры, на скалах Испании, дрог ворчания, треск свечков. Не обращай внимания, я здоров. Я просто смотрю, как пылают дрова. А впрочем, да, ты права. Сейчас я не здесь, я где-то у другого огня костра. Ну а если как раз за это ты любишь меня? А? Thank you.
Я знал тебя, ты лгала, ты полюбить меня хотела. Ты только ночью лгать могла, когда душой правит тело. Но утром в трезвый час, когда душа опять сильна, как прежде, ты хоть бы раз сказала «да» мне, ожидавшему в надежде. И вдруг война, отъезд, перрон, где я обменяться на нет места, и дачный клязьминский вагон, в котором ехать мне до Бреста. Вдруг вечер без надежды на ночь, на счастье, на тепло постели, как крик, ничем нельзя помочь. Вкус поцелуя нашей мели. Чтоб стены в темноте, в хмелю, не с прежними словами ты вдруг сказала мне, такое я раньше не видал от тебя на этих слов разлуки. Люблю. Люблю. Ночной вокзал. Холодный. От горя руки. Стекло тысячи верстной толщины. Разлука вставила в окно твоей квартиры. Я смотрю, как из другого мира, мне голоса больше не слышны. Вот ты прошла, присела на тебе, кому-то улыбнулась, встала снова, сказала что-то, может, обо мне, а что? Не слышу ничего, ни слова. Какое невозможное страдание,
опять уехав быть глухонемым. Но что, как вдруг дана лишь оправданье, на этот раз разлука нам двоих? Ты помнишь, честный вечер объяснения, когда, казалось, смеем все сказать? И вдруг стекло, и только губ движения, и даже снова сердце не слыхать. Как говорят тебе это люди, с этим спорить скучно и не надо. Я у тебя прося пощады не просил, не буду и у них просить пощады. Пускай доводят дело до конца, по всем статьям, не пожелав усердия, усудят наши грешные сердца, имея сами только так предсятие. И этот год ты встретишь без меня. Когда понять ты до конца сумела, когда бы знала ты, как я люблю тебя, ко мне бы ты на крыльях долетела. Отныне были мы вдвоем везде. Метель твоим голосом мне пела, и отражением в ледяной воде твое лицо бы на меня смотрела, когда бы знала ты, как я тебя люблю. Тогда бы надо мной всю ночь до пробуждения стояла тут в землянке, где я сплю, одну себя опуская в сновиденье, когда бы одной силой любви мог наши души поселить я рядом, твоей душе сказать: приди, живи, бесплотно будь, но будь недоступна взглядом, но не на шаг, не покидай меня, лишь мне понятным будь напоминанием в костре ясным трепетом огня. В метели снега голубым барханьем, незримая, смотри, как я пишу листки своих ночных, нелепых писем, как я слова беспомощно ищу, как нестерпимо я от них зависим. Я здесь ни с кем тоской делиться не хочу. Ты здесь свое редко услышишь имя, но если я молчу, я тебе молчу. И воздух населен без лиц твоих. Они кругом меня, куда ни кинусь я, все ты в мои глаза глядишь неутомимо. Да, ты бы поняла, как я люблю тебя, когда б хоть день со мной тут прожила не зли. Но ты и этот год встречаешь от меня.
взять, чтоб так же в разлуке без них тосковать, где столь же злостью найти мне глаза, чтоб редкнуть кости и главных слеза, чтоб так же смеялся и пел ее рот, чтоб век я боялся, что вновь не придет. Где взять мне такую, чтоб все ей простить, чтоб жить с ней, рискуя недолго прожить, чтоб с каждым рассветом, вставая без сна, таким же отпетым бывать, как она, чтоб встретить с ней взгляды в бессонной тиши, любить в ней две рядом живущих души, не знать, что стрясется с утра до темна, какой обернется душой она, я с ней измучаюсь, не зная, как жить, хотел свою участь другой облегчить, но чтобы другой ее заменить, вновь точно такой должна быть. А слой бесценный, проклятый такой, нет в целой вселенной второй.
Дума пригласила всех, кого мог созвать. Советский пастор должен был завтра получить. Сам консул был и как ковчег крещал японский дом. Хозяин русский человек, последний рубль перекроп. Среди рождественских гостей мужчины старых дам, наверное, люди всех мастей со мной сидели там. Тут был игрок, и спекулянт, и продавец собак, и просто рваный эмигрант, бедняга из бедняк. Когда вино распять из зала прошлось у всех столов, хозяин очень тихо встал, и так стоял, без слов. В его руке бокал вина дрожал, и он дрожал. Хотя, в конце концов, не знал, кто он и почему покинул край отцов. Где он скитался 30 лет, чем занимался он, справедливо или нет, был сейчас прощен. Нет, я поверил на слеза, кто ж не прольет слезы. И станет выцветшим глаза, где нет уже грозы, но как обрывки облаков грозы последний след. Иных полей, иных снегов вдруг отразился свет. Прохлада волжского песка и долгий крик спаржи, неумолимая тоска по василькам воржи. По песне белой где-то там, уже бог весть, когда все грядущие по пятам. В Харбин, в Шанхай, сюда. Так плакать бы, закрыв лицо, да не избыть тоски, как обручальное кольцо, что уж не снять с руки. Все было дальше, как всегда. Стук вилок, ножи, даже слово «господа» не странно для души. И сам хозяин, как ножом проткнувший грудь мою, стал снова просто стариком, сплакнувшим в хмелю. Еще кругом был пир горой, но я сидел в углу, и шла моя душа босой, по битому стеклу к той женщине, что я видал всегда одну, одну, к той женщине, что покидал я, как беглец, страну, что и добра была со мной, любил ее. Бог весть. Но нет Родины второй, одна лишь эта есть. А может, просто судеб суд есть меж небес и вод. И там свои законы чтут, и свой закон взвод. И на судейском том столе есть век любить закон ту женщину, на чьей земле ты любви рожден. И все на той земле не так, то холод, то пурга. За что же любишь ты, земля, березы до снега? А в доме открывался бал, взлетев во все углы, залазь на фарусную скакал, цепляясь за столы. Давно зарывший свой талант, наемник за 100 йен, допер был старый музыкант, комок из вспухших вен. Ночь напролет сидел я с ним, лишь он не мог помочь. Твоим видением томим я был всю эту ночь. Был дом чужой, и зал чужой, чужой, и глупый бал. А он всю ночь сидел со мной, и о тебе играл. И как изгнанник слушал я, упав лицом на стол, видел дальние края и пограничный стол, и там за ним твое лицо. Опять, опять, опять. Как обручальное кольцо, что уж с руки не снять. Я знаю, ты меня сама пыталась удержать,
но покаянного письма мне не смей передать. И все равно до стран чужих твой не дойдет ответ. Я знаю, консулов твоих тут не было и нет. Но если бы ты смогла понять... Не откажись меня принять вновь в подданство твое.
Так лучше представь меня мертвого, такого, чтобы вспомнить добро. Не 84-го, а где-нибудь в 42-м, где мужество твоя обнаружила, где строго, как юноша, жил, где верной любви я заслуживал и все-таки не заслужил. Представь себе север, метельные полярные ночи на снегу. Представь себе рану смертельную и то, что я встать не могу. Представь себе это известие в то трудное время, когда еще дальше предместья не заняли сердце. Когда за горами, за долами жила ты другого любя, когда из огня, да и в поле между нами бросала тебя, далась с тобой, так и условилась. Тогда же я был Бог с ним, а с нынешним мной останусь и заново поговорю. Этот день. Но стоит встретиться с тобой,
И я хочу, чтобы каждый день, чтобы каждый час и каждый бой за мной ходила ты, как тень. Чтобы со мной делила хлеб, делила горести до слез, чтоб слепла ты, когда я слеп, чтоб мерзла ты, когда я мерз, чтоб гневом был твоим мой гнев, мой голос на твоих губах, чтоб был едва с моих следев, чтоб не сказали мне друзья, все разделявшие в судьбе, они, она вдали, а рядом я. Что эта женщина тебе? Ведь не она с тобой была в тот день, в атаке и борьбе. Ведь не она тебя спасла. Что эта женщина тебе? Зачем теперь все с ней да с ней? Как будто в горе и в беде, всех заменив тебе друзей, она с тобой была везде. Чтоб я друзьям ответить, да, ты не видел, как она лежала, съежившись в комок, там, где огонь простила. Да, ты забыл, она была со мной три самых черных дня. Она тебе там помогла, когда ты вытащил меня. И за спасение мое, когда я пил с тобой вдвоем, она... И сам себя обрек быть памятником ей. От свежей могилы сам по себе я вывел 8 строк, посмертно написав это через силу. Как в марафонском беге, не дыша, до самого конца любовь прилетела. Но отлетела от любви душа, от тела жить от него не захотела. Как камень я стою среди камней, прося лишь об одном, не трогайте руками и посторонних надписей на мне. Не делайте, я все не камень. Жди, когда снега тут, жди, когда жара.
Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверит сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут в огня, выпьют горькое вино на помин души. Знать только мы с тобой. Просто.